Привет всем! Неужели все это время общество было ослеплено искусственно созданными нарративами? Почему Чон Чин-гук внезапно заговорил и сделал признание, которое потрясло индустрию развлечений Южной Кореи и поклонников BTS по всему миру? Кто на самом деле кого защищал? И кто просто молча скрывал глубокую боль? Появился шокирующий доклад, и не от кого-нибудь, а от самого Чон Чин-гука. В неожиданном эксклюзивном интервью Чин-гук, наконец, раскрыл горькую правду, которую долгое время скрывали. Ким Тэ-хён, известный миру как Ви из BTS, судя по всему, уже длительное время переживает сильное эмоциональное давление. И что еще более шокирующее, источник этой боли, как полагают, находится в их собственной рабочей среде в агентстве HYBE. Публика задается вопросом, как такое возможно, что Тэ-хён, человек, всегда улыбающийся на камеру, известный своей силой и харизмой, на самом деле скрывал такую глубокую рану. Неужели его улыбка все это время была лишь маской, скрывающей внутреннюю бурю, которая едва не разрушила его? Все началось с того, что Тэ-хёна заметили одного в Лос-Анджелесе. Ни один участник BTS не был с ним рядом. HYBE не объявляла никаких официальных мероприятий. Что наиболее подозрительно, его присутствие как будто намеренно избегало внимания корейских СМИ. Некоторые фанаты начали строить догадки, но не последовало ни одного официального заявления, объясняющего, что же на самом деле происходит. И тогда молчание нарушил Чин-гук. В коротком, но наполненном смыслом заявлении он сказал, кто-то несет этот груз слишком долго, и пришло время правде занять свое место. Эти слова он произнес дрожащим голосом и с глазами, полными слез, первые признаки разрушения стены лжи, которую так тщательно строили годами. По словам источников, близких к BTS, Тэ-хён уже давно чувствует себя отстраненным. Говорят, что он часто сталкивался с несправедливым отношением со стороны менеджмента, особенно в отношении сольных проектов и групповой активности. Важные решения, такие как графики продвижения, выпуск мерча и крупные проекты, якобы принимались без его участия, а порой даже во вред ему. Один бывший сотрудник HYBE, пожелавший остаться анонимным, рассказал, что однажды Тэ-хён пришел на тренировку угрюмым и предпочел молчать. Затем он исчез на несколько дней без официального разрешения, но этот инцидент был быстро замят менеджментом ради сохранения имиджа компании. Является ли это настоящей причиной его пребывания в Лос-Анджелесе? Это попытка сбежать от давления. Почему HYBE продолжает хранить молчание, несмотря на то, что новости распространились, как пожар? Самое болезненное, в этом интервью Чин-гук не смог сдержать эмоций. Он плакал, говоря, что никто не знает, насколько тяжела ноша, которую несет Тэ-хён. Он смеется перед камерой, но плачет, когда никто не видит. Это заявление моментально поразило сердце фанатов. Многие из них начали чувствовать вину за то, что до этого времени сосредотачивались только на гламуре, который им показывали. Неужели ARMY тоже, сами того не осознавая, добавляли давление? Были ли их завышенные ожидания, требования к совершенству и жесткие комментарии в соцсетях еще одной причиной боли Тэ-хёна? На фоне этих эмоциональных потрясений общественность начала задаваться вопросом, где реакция HYBE или, точнее, почему ее нет? Ни разъяснений, ни публичной поддержки Тэ-хёна, ни признаков того, что они пытаются изменить ситуацию. Агентство, которое вырастило BTS, должно было бы первым отреагировать сочувствием и реальными действиями. Некоторые аналитики корейской индустрии развлечений начали открыто высказывать обеспокоенность, действительно ли такие крупные агентства, как HYBE, заботятся о психическом здоровье своих артистов? Или же они просто превращают их в продукт индустрии? Тем временем слухи о пребывании Тэ-хёна в Лос-Анджелесе набирают обороты. Его видели гуляющим в одиночестве по Санта-Монике в повседневной одежде, без охраны. Говорят, его взгляд был пустым, как будто он отчаянно ищет пространство, чтобы просто дышать среди давления и ожиданий.
Фанат, которому удалось к нему обратиться, рассказал, что Тэхён лишь слегка улыбнулся, не сказав ни слова. В его глазах читалась усталость. Поползли слухи, неужели психическое состояние Тэхёна достигло критической точки? Является ли его поездка в Лу молчаливым протестом против системы? Более того, есть спекуляции, что он рассматривает возможность сотрудничества с международными организациями или даже обдумывает крайние меры, уход из HYBE. Официального подтверждения нет, но сообщения о закрытых встречах между представителями Тэхёна и влиятельными фигурами Голливуда только усиливают волну домыслов. Если это правда, станет ли это концом эпохи BTS? Или же началом нового этапа, освобожденного артиста, которого так долго сдерживали? Однако среди всех этих вопросов стоит задать один еще более важный: насколько глубока боль, которую носит в себе Тэхён? И достаточно ли слов Чингука, чтобы сорвать завесу, скрывающую истину? Но как только внимание мира сосредоточилось на этой истории, начали появляться факты. И они оказались неожиданными. Не существует ни одного достоверного доказательства или официального заявления, что Чингук действительно давал интервью о состоянии Тэхёна. Нет записей, расшифровок или видеосюжетов из проверенных источников, которые подтверждали бы эту историю. Даже ведущие корейские и международные СМИ не публиковали таких новостей. Правда в том, что Чингук всегда был крайне осторожен, говоря о внутренних делах группы. Он почти никогда не выносит личные вопросы участников на публику. Он известен как защитник, а не тот, кто раскрывает чужие раны. То же самое касается Тэхёна. Он ни разу публично не заявлял о том, что страдает от сильного давления. Его поездки в Лу – не редкость. Он часто выезжает как по личным, так и по профессиональным делам. Он давно имеет связи в индустрии развлечений США и уже сотрудничал с множеством мировых артистов. Следовательно, идея о том, что он сбежал в Лос-Анджелес, всего лишь домысел. Агентство HYBE, несмотря на критику в прошлом, тоже не имеет официальных обвинений или доказательств, что оно как-то ущемляло Тэхёна. Напротив, он один из наиболее продвигаемых участников. Вспомните хотя бы его работу с Эрлин или международные коллаборации. В эпоху цифровых технологий эмоции распространяются быстрее, чем факты. Один слух может превратиться в лавину фейков только потому, что стал вирусным и подхвачен крупными аккаунтами. Это серьезный вызов для нас всех. Как заботливые ARMY, мы должны быть мудрыми и ответственными. Не позволяйте нашей любви к ним превращаться в давление, которое они никогда не просили. Не превращайте восхищение в драматичные истории, которые могут только причинить им боль. Если проблема действительно существует, мы уверены, они расскажут об этом, когда будут готовы. А до тех пор давайте беречь их личное пространство, уважая их право на тишину и любовь. Любовь зрелую, осознанную и добрую. Of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.